Здрасте, пожалуйста, ребята, Нет, не так. Здрасте, пожалуйста, ребята, девчата. Вот и я нарисовался. Так, сегодня у меня чай-чаек, яблочки, 305 грамм яблок и чай-чаек. Так. Ложится. Ложечка, помешаем. Угу. Сладенько. Поливаю чай уксусом, кто не в курсе. Уксусом. Вот зачем я так говорю. Подсластителем. Просто это вы говорите уксусом, а я пример с вас беру. Подсластителем. Жидким. На часах 14 часов 13 минут. Первый прием пищи. Сегодня ездил в город. В центр. И вот я купил в газовом хозяйстве, в Рязани был газ, ремонтный комплект для газовой колонки. Она мне подкапывает, когда включаешь горячую воду. Так мастер бы завтра мог приехать. Но завтра я же ухожу в храм. Поэтому перенес на понедельник. Я в воскресенье не могу. Вот приедет в понедельник в 8 утра. Рыжули купил капли Силафорд. Мне кто-то рекомендовал их в комментариях. Попробую, что за капли. Ошейник Барс, ерунда, не покупайте. Ерунда. Неделю подействовал этот ошейник. Коту под хвост. Сколько-то рублей, что-то он дорогой. Он сейчас по акции, вот этот Силафорд, в 4 лапах. Чуть побольше 700 рублей стоит. Не знаю, подействует, не подействует. Вообще дорогой. Купил ему в тот раз Мираторг для стерилизованных котов с индейкой. А он что-то ее не очень ест, но так, без аппетита. Курочка ему больше нравится. Конечно, курочка лучше, индейку ее не ужуешь. Но я думал, чтобы он не толстел. Индейка же полезна для веса. Ну и ест. Вот вечером я ему даю сухой корм, и за ночь он съедает. Ну не прям как вот тот с курицей. Купил, ребята, еще молока. Красная цена. 67 или 65, не помню уже точно. Делают на нашем рязанском молочном заводе Амка. Долгоиграющая. Написано на пачке, что вскрытую упаковку хранить при температуре 4 плюс-минус 2 градуса не более 3 суток. Глупости. Неделю стояла вскрытая упаковка, и ничто с ней не сделалось. Ничего не будет за 3 суток. Свежее взял молоко 29.04.2025 года.
И год, срок годности, ну год, 29.04.2026 года. Ну за год-то, может, выпьем? Выпьет Галя, я не буду, наверное. Свежее, хорошее молоко. Ой, вкуснятина. Такие яблоки, ребята, вкусные. Твердые, но вкусные. Пока вроде интернет работает. Пока вроде. Ну, были какие-то сегодня угрозы, но, наверное, не долетели до Рязани. МЧС присылал в 4 утра угроза. Угрозы, надоели эти угрозы. А куда бежать-то? Угрозы. Бомбоубежищ нет никаких. Не знаю, куда бежать. Никуда не бежать. Завернуться в белую простыню и медленно идти на кладбище. А почему медленно? Чтобы не создавать панику. Люблю, ребята, долгоиграющее молоко, потому что мы его редко едим. И в пакетиках оно успевало скиснуть. А вот это вот хорошее молоко. Молоко Пак. Первая асептическая упаковка российского производства. Вот так вот, ребята. Это вам не тетрапак. Свое начали делать. Даже упаковку свою стали делать. Молодцы. Горжусь. А тетрапак, наверное, импортный был. Не знаю. Скорее всего, импортный. Раз первое молоко Пак с 2012 года выпускает. Но никто, по-моему, им не пользовался. Тетрапак все покупали. ,970 миллилитров, почти литр. Это хорошо. Ну, литр бы точнее, честнее был, если бы литр сделали, но не хотят быть сейчас честными. Не хотят и не желают. Вот я в пятерке взял. Красный центр в пятерке продается. Показывать лекарства не буду, какой я купил рыжику от блок капли. А то
этот Рутуб опять мне забанит. Не буду показывать. Сегодня встал без 10:06, постирал. Много делов сделал. Что-то еще там в огороде поделал. Потом поехал в город, точнее пешком пошел. Нет, ехал, по-моему. Доехал. Пешком я дошел только до остановки. А я боже, когда пешком пошел. Ничего, я пешком только до остановки. Ехать далеко. Облгаз сервис Семашко находится. Больница имени Семашко. Нет, не больница, а рядом с больницей есть улица Семашко. Ну и больница так называется, больница Семашко. Кашель пердешь, ни хрена не разберешь. Подавился. Ну ладно, бывает все. Так что, ребята, все хорошо, все здорово. Вот все купил, что планировал. Даже Рыжику зашел в ветеринарный магазин, купил ему этот Силафорд. Посмотрим. Конечно, дорого каждый месяц мне что-то ему столько выделять, 700 рублей каждый месяц. Это еще по акции. Без акции он стоит 900 с лишним. Ну ладно, что-нибудь придумаем. Как-нибудь проживем. Что делать, ребята? Вот, может быть, кто подкинет мне что. Посмотрим. Ой, спасибо, что содержите моего, помогаете содержать моего Рыжика. Дай Бог вам здоровья. Кто мне присылай, дай вам Бог здоровья. Желаю вам всего хорошего, крепкого, Божьих вам благословений. Храни вас всех Господь. Любите друг друга, цените друг друга. Вот, терпите друг друга, потому что 2 пенсии лучше, чем 1. Так что живите дружно, ни с кем не ругайтесь. Пока-пока, мои хорошие. До новых встреч. Храни вас всех Господь. Пока-пока-пока.